робити, якщо такі родичі або колеги ну поруч постійно там дивляться телевизор такие зомбовані информации вони дуже напружені паникуют? во-первых если это пожилой человек то обязательно просто нужно выслушать но любой зритель мне скажет, ну хорошо, Виктор Иванович, ну мы подставили жилетку, мы выслушали, то есть дали возможность человеку выплакаться, приняли вот таким, каким есть, на какой-то момент мы разрядили ситуацию. А если это продолжается дальше, и я уже сама не в, или сам не в состоянии выдерживать это, есть такое правило ⁇ стоп ⁇ Вы имеете полное право, если вы чувствуете что на вас наваливается эта информация, и вы уже сами начинаете заводиться, вот появляется гнев, раздражительность. Правило, стоп. Вот так вот видите. Стоп! Я обязательно тебя выслушаю, но позже. Я буду с тобой говорить, но не сейчас. Сделайте паузу, прервите. Эту связь найдите любую возможность, любой повод. Ни в коем случае нужно остановить этот поток и э, выйти в другую комнату. В конце концов, пойти погулять, сослаться на очень важные дела, разорвать вот эту связь для того, чтобы зло не порождало зло.